В последние дни особенно активно выступал певец Шаман. Он спел гимн России с Мизулиной под фонограмму. Силу дает наша верность от жизни. На одном из концертов толпа под крик «Хай» вскидывала руки вверх, а на другом певец нажал на красную кнопку в ядерном чемоданчике. Вот такие люди сейчас пользуются популярностью, к сожалению. А еще сегодня проект Диссернет обнаружил, что больше половины дипломной работы Шамана списаны из интернета, а 6 страниц взяты прямиком из Википедии. Помню, мне кто-то писал, что Википедия ненадежный источник информации, но, как видите, за статьи из нее Гнесинка дипломы дает. Ставьте лайк и подписывайтесь, чтобы не пропустить новые видео.